Что, ребят, доброго всем утречка, доброго всем дня. Начинаем новую серию в Москве, как вы помните с прошлого ролика. И рулик у меня гудит, блин, на холодную. Это просто вообще гудит так, что как будто он сейчас там взорвется. И что с ним делать, я пока не знаю. Скорее всего, нужно менять насос. Что-то так резко переключился. Скорее всего, нужно менять насос. Но это не точно. Может быть, сама рулевая рейка. Вот этот сам насос, который на руле. Возможно, в нем проблема. Может, что-то забилось. Или что там, не знаю. Так-то забиться там ничего не должно быть, по сути. Потому что вроде бы масло чистое. Ну, как чистое, черное, конечно. Не в такой прям степени, что прям черное. Но такое рабочее. Вот. Поэтому не думаю, что там с этим проблема какая-то. Думаю, просто вот насос сам приехал. Потому что гудит, блин, вообще прям как самолет по-страшному. Вот. Че, мы едем сейчас на первую погрузку. Здесь в Подольске я нахожусь. Будем забирать там какие-то 2 палетика в Оренбург, в Желдормаш, ну, Ткачево. Такие вот дела. Там какие-то, не знаю, теплоизоляция, либо что-то такое. Там 1,5 метра на 1,30 м. Ну, в общем-то, сам пока не знаю, что там будет, теплоизоляция или что-то такое. Но посмотрим сейчас. И еще одна есть с Раменского погрузка. 3 метра на 0,5. Договорились об поставочке. Более-менее нормально. Какую я хотел стоимость. Там 200 килограмм. Вот. И не знаю, договоримся ли на сегодня на вечер. Загрузка у нас на мои постоянники с Оренбурга. Они с Москвы сейчас хотят привезти тюки с вещами. Но по кубатуре я пока не могу представить, сколько это влезет и сколько это вес займет моей газели. Поэтому и по стоимости я пока и не могу сейчас сориентировать. Вот. Ну, думаю, договоримся. Поэтому все будет нормально. Вот. Так, что, едем на погрузку. Поселок Стрелковской фабрики. Хорошие домики здесь. Так, все, загрузились мы на первой загрузке. Форд-стекло. Вот так его закрепил. Надеюсь, ничего с ним не произойдет. И получается полез. Сейчас еще поеду в Раменское. Как раз у меня здесь 50 сантиметров осталось. 3 метра. Так. Полетик. Пока все, по загрузкам больше ничего нет. Ну, есть как бы, пока ничего
больше не брал. Вот. Движемся дальше. Так, что мы забрали загрузку первую. Сейчас едем в Раменское. 35 километров не показывает. 35 минут. Ну, вроде бы без пробок. И вот. Такой вот вопрос. Вот. Газ у меня сейчас работает. Но при достижении 3000, вот я сейчас наберу 3000. Прям. Как только прям 3000 набирает, все, газ прям сразу же вырубается. Сейчас в горку идем. Небольшой, пригорок небольшой. Все, заехал. Так, вот 3000 набираю. Все, мы уже на бензине. И то есть выше 3000 выше 3000 уже не переключается на газ. То есть чуть меньше 3000. Все, нажимаешь кнопку, все, едем на газу. Я вот думаю, какая-то прошивка стоит. Потому что я когда настраивал Лавато, у меня есть шнур в ноутбуке, программа лаватовская, там есть добавка, то есть при достижении определенных оборотов переключается на бензин. Но то есть 3000 набрал, а на раз на бензине меньше 3000, на раз переключается обратно на газ. Ну а здесь нет, здесь вот она переключилась на бензин и продолжает движение в бензине. Даже если обороты скинешь, и обратно уже не переключается, пока сам не переключишь. Вот такая вот ситуация. Нужно будет следить за этим. Ну, я стараюсь выше 3 не поднимать, но бывают такие моменты, затяжные подъемы, либо быстрее надо разогнаться, либо когда загруженный сильно, тогда нужно прям выше 3 немножко поднять, 3,5. Вот. Ну, надеюсь, буду смотреть, не забывать про это, а дома уже отстрою нормально, как нужно. Вот такие вот дела. Че, загрузок полно, кстати. С Москвы прям очень много грузов. Прям, блин, я удивился прям этому, прям до этого. Ну, прошлый рейс прям я кое-как там, блин, 10-12 грузов на Оренбург. Кое-как я насобирал там, блин, но и то не собрал эту ставку, которую хотелось бы вообще. А сейчас полно грузов, 40-50 грузов на Оренбург висит. Выбирай не хочу. Че, все-таки пошла работа, как-никак. Либо это просто разовая акция. Но надеюсь, что все-таки работа пойдет. Работать дальше, не унывать. Ну, с Оренбурга как не было грузов, так их и не было, так их и нету. Хорошо, вот в Самаре добрал я прошлый рейс, прошлый сюда. Так, блин, за сколько там, 27 тысяч, по-моему, я набрал. Плюс это Самары. Самары вышло что-то 25 рублей километр, по-моему. Там 1000. Нормально. Приехали нормально. Ориентировочно. Ориентировочно. Относительно нормально. Средняя ставочка. Бывало, конечно, и лучше, но ладно. Имеем то, что имеем. Вот.
кстати, забыл показать, что я еще сделал с зеркалами. Ну, вот с этой проставкой, которую я делал из профтрубы. Профтруба 60/40, металл тройка. И сейчас я сделал, получается, обрезал 4 сантиметра. Немножко они стали поуже. Ну, то есть нормально, я вполне все вижу, все сзади. Хвост вижу, все адекватно. И получается, купил клей и стеклоткань. Вот. И стеклотканью, получается, заклеил. Ну, клей специальный, как он, блин, не помню, вылетело из головы, как называется. Ну, получается, вот как эти будки делают, стекловолокно. Блин, вот вылетело из головы, не вспомню, как называется этот клей. Вспомню, скажу. Вот крутится, не могу вспомнить. Бывает такое. Ну, в общем-то, получилось нормально. Не скажу, что прям супер я вывел в идеал, но получилось нормально. Ну, сейчас остановлюсь где-нибудь, покажу, как получилось. Что-то только вспомнил, что я переделал. Вот, так же с проставкой. Покрасил. Пойдет. Относительно, что было у меня на изоленте, это прям четко. Ну что, ладно, едем дальше. Так, мы прибыли на следующую погрузку. ГК. Чё не фокусируешься? ГК высота. Ну, ребята сюда пришли. Снега, блин, еще по колено. Дорогу как чистить. Уже более-менее он уже это. Дорога хоть подсыхает. Но тучи такие прям снеговые. Снежочек такой меленький идет. Сейчас сказали подождать. Поэтому ждем. Доброе утро всем. Завтрак. На улице у нас зима. Снег валит. Не знаю сейчас, как будем ехать. На летней резине. Вон там машина. Все в снегу. Мы завтракаем. Ну что, ребят, мы уже подъезжаем к погрузке. Третья погрузка у меня сейчас будет. Ну, не знаю, последняя, не знаю, нет. Сейчас будем смотреть, что там по месту.
по килограмму, ну, по тоннажу я имею в виду, сколько здесь будет. На 10:30 у меня здесь вроде как ждут меня, но время еще только 9:30. Поэтому сейчас буду звонить, узнавать. Куда-то сюда надо. Да, перечитать, если там глянцевый, то увеличить, конечно, не нужно. А если правда есть, ну, для всяких случаев, предупредите, потому что непонятно. Так, ну все, ребят, мы загрузились. Забрал я последнюю загрузку. И поехали на выезд в сторону дома. Все, нормально загрузился. Нормально поехал. На улице у нас зима. Дворники замерзают. Надеюсь, сейчас до Рязани доеду, там снег кончится. Потому что если сейчас будет мороз, то будет гололед. Надо мне быстрее доехать до Рязани. А в Рязани плюс 5 или 6, 4 градусов показывает по градуснику на телефоне. Интересно, да? Здесь минус 3. Ну, пока нормально. Асфальт не мерзлый. А может, чем-то проливали? Не знаю, потому что сырой такой асфальт. Что-то, наверное, лили все-таки. Какую-то химию. Вот. Гур у меня так и гудит, блин, как свинья. Сейчас на холодную завожу. Километров на 10 руль кручу. Он как, блин, визжит, как этот. Не знаю, серьезно буду смотреть, что с ним не так. Разберу, почищу. Может быть, что-то там попало, может быть, не знаю, что там может быть. Ну, на крайняк поеду новый куплю. Куда деваться-то? ЕУР не хочу. Хоть его там нахваливают, но не знаю. Нету доверия у меня к ЕУРу. Кто бы ничего не говорил. Ну, блин, вот это погодка. Вот это, да, апрель месяц, блин, середина, можно сказать. Вот это лупит снежок. Ладно, что, продолжаем движение. Домой. И все так? Ну что, ребят, доброго всем утречка. Всем хорошего настроения, хорошего дня, ароматного кофе, как и говорит Нечаев. В общем-то, мы в Оренбурге уже домой приехал, уже ночевал дома, все хорошо, добрался вчера 1:30, все нормально. Едем сейчас на выгрузку. У меня сегодня будет раз, два, три, 4 выгрузки. Одна большая, очень мешки вот эти, которые тюки с вещами. Там придется подзадержаться, наверное, часика на 1,5, на 2, потому что они тяжелые. И ребята будут их таскать. Сейчас едем, будем
мопедку, она там 50 килограмм весит. И наверх положил на тюки со шмотками. Все прекрасно доехал. Вот. Как-то так. А потом шмотки, а потом локомотивный завод. Погружать. А вечером будем готовить документы, ну, после развоза. И поедем на почту, отправим. Надо отправить их сегодня, потому что оплата по оригиналу. Нет, они у них по оригиналам сразу как придут. Но сразу как придут, они могут неделю не забирать ее с почты. Тоже как бы такое себе. Ну, надеюсь, добросовестные. Как-то там все зелененькое у них на отишке. Поэтому все должно быть хорошо. Вот. Первая выгрузка у меня на базовый. Базовая 21/1. Слышите, да, как у меня гур гудит вообще прям. Знаю, что я буду с ним делать. Наверное, поменяю сначала все. Нет, хотя я их сниму, бур, наверное, завтра. Он вообще поет как, блин, это. Буду менять ГРМ, ремень. Потому что у меня старый порвался, я по него уже говорил в прошлой серии. Если никто не помнит, у меня порвался ГРМ, намотала на шкив коленвала, ну, то есть где звездочка ГРМа, ремень приводной, который от генератора идет, и намотал на ГРМ, получается, ну и порвался у меня ГРМ. Наверное, я не говорил об этом. Я, получается, поехал своих постоянников отвозить на Валбере, здесь по Оренбургу. Порвался у меня ремень. Дотащили меня до дома на веревке. Ладно, я пустой, благополучно отвез на Валберес в Оренбурге. Ну, заказал, получается, бошевский в этот раз, который был в наличии. Не то, что в наличии, а доставка там 2-3 дня. Быстро. Остальное там долго ждать. Был у меня гейтсовский хороший. Гейтс оригинал. Сейчас поставлю Bosch. И запасной я также поставил бошевский. Вот съездил в Москву бэушно. Все, в принципе, благополучно доехала. Буду менять ГРМ. Соответственно, разберу я бур. Гидроусилитель, насос. Посмотрим. Обещали мне там насос подогнать, если подойдет по креплениям. У меня лежит еще один насос. Оригинальный, крайслеровский. Но, по-моему, он у меня тоже такой. Не очень. Такие вот дела. Вчера был дождь, поэтому на улице сыро, грязно. Блин, вообще на повороте это прям мурчание бура прям выбешивает, честно сказать. И руль. Нет, на руле, кстати, поворачивается до определенного момента. Ладно, едем на выгрузку. Так, кстати, на базовую, потом на промышленную, потом в центр. Кстати, какой-то снежок. Нет? Какой-то мелкий-мелкий снежочек у нас. Потом в центр на Донецкую, а потом на Ткачево. Едем. Так, начало положено. Первая погрузка выгружена.
Блин, ну ГУР, конечно, прям вообще сильно-сильно загудел. Прям максимально сильно загудел. Прям не нравится. Что-то высохло, что ли, уже. Зеленое озеро, блин. Едем дальше. Че, ребят, выгрузился, получается, мешки вот эти, тюки с вещами. Сейчас идем на ТРЗ, локомотивный завод, ЛРЗ. Вон туда, как всегда, идем. Ветер сегодня, блин, холодно, прям очень холодно. Сейчас не дозвонился, получается, до контактного лица. Ну, я позвонил, короче, на самый номер ЛРЗ. Они говорят, подходите, говорит, к окошку. Там уже оформляйте документы. Сейчас подойду, что скажут. Тогда уж будем. Обычно контактный номер телефона указывает, и то есть ты уже напрямую звонишь, кто тебя будет встречать, а это что-то прям номер не указали почему-то. Ну, сейчас дойду, зайду, скажу, узнаю. Вот он. Все, заходим. Все, и года не прошло, забрал документы. Только на проезд. Идем обратно. Блин, как холодно-то на улице, блин, вообще. Ветер такой сильный. Прям, блин, с ног сдувает. Очень холодно. Что-то я шапку не одел. Одел кепку, а шапка осталась тут. Что сейчас? Оформили наконец-таки пропуск. Блин, я там час сидел, наверное, если не больше. Это время. Ну да, час с небольшим, час 20, наверное, там был. Вон аж там далеко. Вон те красное здание. Туда, короче, ходил. Там пропуск выписывают. Пропускное бюро. И заезжать вот будем сейчас ТРЗ. Потом на весовую, там должны встретить. И там должны выгрузить, получается, куда отправят меня. Пока ждем, вон фура стоит, сейчас ее там просмотрят. Ой, не выспался сегодня. Сегодня, надеюсь, высплюсь. Сейчас ее посмотрят и будем заезжать. Так, все, выгружаемся на ТРЗ. Сейчас меня этот порядок заберут. Тяжелый, блин, 650 килограмм. Так, и вот это стекла у меня еще. Все будет сюда. Все четко. Ничего тут не должно было пострадать. Сейчас тоже заберут. Что, забрали, выгрузились. Сейчас вон ребята документы мне подпишут. И я помчусь домой. Ну что, ребят, все. 3:30 без 20 даже. За 2,5 часа. Все выгружено. Все, в принципе, нормально. Вот, едем сейчас в магазин. И домой отдыхать. Не знаю, когда я буду заниматься машиной. Сейчас заеду. Сейчас нужно. Нет, наверное, не сейчас. Ленингрэм надо забрать с Экзиста. И что еще? Да и надо еще в магазин заехать за этими, за шлангами. Вот. И будем. Ну, наверное, может завтра, если время будет, посмотрим. Ну, пока едем домой отдыхать. И все. Ну, ладненько, все. Давайте, ребят, все подписывайтесь на мой канал.
Всем желаю всех благ, всего вам хорошего.